Коллеги, привет, с вами Атлант. Сегодня поговорим про цены биткоина, про наш график, как у нас отрабатывают. Подписываемся ко мне в Telegram BitAtlant. Работаем по искусственному интеллекту Атлант, стратегия 80/20. Как вам будет удобно, вы можете свою стратегию применять, которую вы знаете, умеете, понимать, делаете. Работая с сотыми плечами, сотые, 50-е, 20-е. Для начинающих это лучше использовать 20-е плечо. Для тех, кто понимает, как это работает, 50-е, 100-е. У нас ребята умудряются и 150-е плечи использовать, но с ними немножко тяжелее. Поехали. Так. График Атланта представляет из себя такой график, весь расписанный. Состоит из 4 таймфреймов: дневной, 4-часовой, часовой и 15-минутный. На дневном мы смотрим, в какую сторону это все направляется, плюс лунный календарь, плюс на графике постоянно отмечены новости. На 4-часовом хорошо смотреть блоки, психологические уровни сопротивлений, поддержки сопротивлений, и где ходит цена. Обратите внимание, вот здесь был отмечен уровень синий и красный, и отмечено движение цены, куда пойдет она, да? Это на часовом таймфрейме хорошо тоже будет видно. Приближаем, увеличиваем, смотрим. Видите, у нас вот он блок сопротивления, и он был отмечен, его верхняя грань, нижняя грань. И обратите еще на RSI-ку. RSI у нас так, Matrix Strategy, да, идет в зоне перекупленности, то есть ему еще есть куда падать. И RSI есть уровень, она автоматически здесь отрисовывается на RSI-ке. Уровень сопротивления, грань. Если график будет пробиваться, то мы здесь можем хорошо, сильно вверх улететь. Но, как видите, да, у нас раз вниз откупили, второй раз. И здесь цена подошла, объем набирался, и обратите внимание, у нас здесь тоже на графике был отмечен этот уровень тоже сопротивления, и цена не пошла вверх и начала снижаться, да, вот в этом месте, вот этой свечкой. На часовике можно было предугадать, что у нас будет падать, потому что мы подошли к отмеченным атлантам, отрисованным атлантом, вот этим блоку накопления, да, в виде треугольника. Это у нас структура такая построилась. Была построена, вот она, эта структура на 15 минутке. Торгую я на 15 минутке. Ребят, я работаю на бирже BingX. Изолированная маржинальная торговля, это обязательно. И на бирже BingX, на изолированной маржинальной торговле, и эти фьючерсы стандартные. Там есть бессрочные и стандартные фьючерсы. Когда стандартные фьючерсы, ты их можешь по несколько позиций открывать отдельно. То есть у меня в данный момент сейчас открыто, в общем, отдельно на бирже BingX открыто. Я работаю, то есть браузер это для просмотра Атланта, а отдельно подключена биржа на TradingView. Скачал приложение, вот терминал TradingView, да, это браузерный. Здесь нажимаем на свой аккаунт и здесь скачать настольное приложение. Скачал настольное приложение и на нем отдельно запустил биржу BingX и подключил, где торговая панель, да, там подключил торговую панель,
То есть нажимаем торговую панель, вот здесь биржа BingX, подключить, нажал, все, ввел логин, пароль, и у меня отдельно в приложении открыт постоянно мой график торговый, где красная кнопка вот здесь вверху слева это продать, синяя это купить. Если посерединке нажимаем, это мы настраиваем, какой нам нужен объем. Можно в настройках это все дело настроить. Там же и плечо настраивается. Сейчас у них 50 и 150 плечо, но почему-то TradingView переставил. Это именно в TradingView нужно сейчас отписываться. Компании BingX написали, сказали им, поменяйте плечи. Они говорят, это именно TradingView надо, чтобы поменяли, чтобы терминал поменял. Они как-то там меняли на сотое сделали, но потом сейчас опять у них 150 и 50 осталось. Сейчас мы отписались, посмотрим, что будет дальше. Обратите внимание, да, как хорошо пошли верхний блок, накопление был, от него откупились, пошли вниз, к нижней грани. К нижней грани уже подходим, смотрите, мы ее здесь пробивали. Первый раз подошли, второй раз подошли. Это очень сильное обозначение получается. И блок, тоже психологический уровень от 16470, да, 16300, 430, сколько, 480, 476 и 460. Это как зеркальный уровень. Когда мы провалимся под него, мы будем снизу его, возможно, штурмовать. Но вот сейчас видно, так, это один. И у нас будет блок на уровне 16320. И это он большой такой, да, даже вплоть до сюда. 16250, 320, 250, ну 100 долларов разброс. Вот нам по-хорошему провалиться под этот блок и уже под ним торговаться. Смотрим, что у нас еще произошло вот за ближайшее. Брали шорт-позиции с верхней части. Здесь часть закрывал. В лонг я не вставал. Ждал, когда поднимется цена. Цена поднялась. Поднялись мы к вот этой грани. Вот она проходит у нас красная. И она была обозначена. Есть трендовый уровень из Атланта. Трендовый уровень, и он же показывает наше накопление, да, какое у нас здесь строится. Далее мы коснулись психологический уровень и трендовый, и от нее начали откупаться. Тоже смотрите, как это все произошло красиво. Это сегодня ночью. Matrix Strategy в перекупленности, но не ушла в сильную перекупленность, но поднялась к потолку, да, и пошла оттуда сливаться. Причем слив произошел быстрый, большой слив произошел, а на графике немного, да, только упали до середины. То есть у нас еще есть очень много места, чтобы падать дальше вниз, причем очень сильно. Мы сейчас посмотрим, как они здесь это все дело будут откупать. Здесь можно применить фибу опять, посмотреть по Фибоначчи, как это будет, какие уровни. У нас уровень 61,8 и 78,6. Давайте мы их отметим. Это если цена будет опять подходить к этим уровням, можно отсюда пытаться еще раз добирать позиции в шорт. Причем от уровня 61,8 больше, вероятнее. Так, мне было бы интереснее, если бы цена сейчас уходила в боковик. И если нас здесь отрисовали бы какой-нибудь паттерн в виде голова-плечи, то было бы еще лучше. Сейчас, секундочку. Так. В общем, есть на что посмотреть здесь по фибе, да, у нас вот эти уровни.
Еще у нас тут такая структура вырисовывается, как у нас вырисовывали ранее. А, Б, С, Д, Е. Ну, тут сейчас пошел пробой вот этот вниз, да, как бы раз касание, два касания, третьего нет, четвертого, видите, не добивает до конца. А здесь очень интересный уровень, потому что он у нас цепляет прошлую фигуру. Даже, по-моему, почему-то Атланта ставил, вот ее отсюда под прорисовку ставил. Переставлять я не буду его. Но, по-моему, ну-ка, сейчас. А у нас светлая линия. Так, сейчас. Мы делаем так. Желтый. И у нас даже тройка тут была, да? Так. Предложить правое, вправо. Почему-то кэш ногами получается. Ух ты, какая интересная картина. Смотрите. Если нам соединить вот эти два этих уровня, то у нас цена ходит. Смотрите, четко по нему. Вот касание. Вы это видите? И цена от него отбивается от этого уровня. Значит, у нас точка соприкосновения вот середина. Ну, в общем, по Атланту была вот эта часть отрисована. Смотрим дальше. Это еще не все. Есть центр, да? Выше этого уровня у нас лонг приоритет, ниже шорт приоритет. Блок. Дальше, когда цена падала, у нас еще вчера было вот здесь, когда мы еще были вот здесь, у нас уже была нижняя грань, блок психологически из часа, помните? Его верхняя часть, нижняя часть. Смотрите, как цена пришла. Тут не догадаться до этого момента, ну просто было, ну как бы нереально не догадаться, да, что мы сейчас отсюда будем откупаться, потому что у нас есть уровень, идет трендовая, которую мы не можем назад пробить уже давно. То есть мы ее пробивали, падали, вышли за нее, да, опять пробивали, падали. У нас здесь цена начала показывать, трендовая это начала здесь показывать свою силу. То есть вот мы из-под нее выпали вниз раз, здесь пытались сюда прийти, смотрите, у нас ее откупали, да, свечку. Помните, вот здесь я написал в группу, в закрытую, в телеграм-канал, что у нас похоже на паттерн пинцет разворотный. И после этого паттерна у нас цена выше. Ну, вот здесь она поднималась, но не закрепилась, опять же. Где у нас? Вот уровень 16592. Как раз вот оно касание, и все. И уже это было последний вот заброс наверх, снятие стопов, и ушли вниз. И хорошо так провалились. Опять же, все, кто здесь набирал, у меня здесь много позиций набрано. Я много добрал шортовых позиций в этом месте. И мы пошли проваливаться. То есть они сейчас все в плюсе. Перевел стоп в безубыток. Стопы переставил в безубыток. Стоп подставить. У меня даже позиция отсюда, по-моему, открытая. У меня стопы в безубыток здесь стоят. И с вот этих уровней, которые я открывал, тоже стопы без убыток поставил. Под ноль. Пока только под ноль. На старые позиции в плюс 20%, по-моему. Плюс 10, плюс 20%. Все по-разному. Вот такая вот, ребят, история. Дальше, что я ожидаю, что мне нужно от графика. Возможно, у нас сходим троечкой в коррекционное движение АБЦ, А, Б, примерно 61,8. Ну и С провал потом на высоту, на всю высоту Фибоначчи, то есть вот в этот район. Ну-ка, давай-ка посмотрим сейчас. Если мы возьмем вот эту высоту,
И поставим просто, смотрите, на вот этот вот момент. Почему левая, правая? Я перевернул вверх ногами, наверное. Смотрите, ставим его просто на вот эту красную область и ведем в бок. То здесь нам сейчас покажет, какая у нас в будущем возможная цена. И какая примерно вот это 78% по Фибоначчи. Смотрите, как красиво сходится. Если мы хотим прийти сюда, а у нас сюда цена должна прийти, потому что мы уже коснулись этот уровень, начинаем его тестировать, то сейчас более вероятно, что цена сходит в районе 61,8 или 78%, после чего пойдет вниз на откат. Это мое предположение. Как оно построится маркетмейкером, это будет видно. Это покажет только маркетмейкер, потому что они регулируют рынок, они манипулируют, и предугадать их действия нереально. Маркетмейкер – это бот, это робот, искусственный интеллект, который в одночасье, да, контролирует практически все рынки одним разом. И они могут на бирже там Binance, BitMEX, Poloniex одновременно открыть большие позиции. Открыть или закрыть. Так, дальше у нас здесь что есть в этом паттерне? Новостной фон, это у нас будет выступать Лагард. Обратите внимание, какое время для выступления. Сейчас у нас идет китайская сессия, начинается американская, заканчивается на Америке, кстати, пролили. Смотрите, на Америке пролили. Китайцы, если будут поддерживать этот пролив, значит у нас будет какой-то боковик, небольшой рост, вынос стопов и подход к вот этому уровню. Если будем по низу ползти, то я что предполагаю, на Лагарде у нас будет какой-то подъем, вот этот подъем может случиться, и после этого подъема могут сильно слить. Это какое мое предположение. Как оно будет, покажет только время. Так, и давайте еще один момент посчитаем. Я ставлю на паузу, потому что надолго растянется. Так, я отметил этот момент. Смотрите, у нас есть окно выхода, это как дверь повышенной волатильности. И я предполагал, что эта дверь у нас совпадет с выступлением Лагарда, но это находится также рядом. То есть в этой торговой сессии. Это у нас получается на Америке, да, это все будет дело задействовано. Да. Как раз эта торговая сессия у нас приходится выход, скорее всего, из вот этого большого накопления приходится на следующие сутки, да, получается, с 20 на 28 нужно будет, 28 и 29 нужно будет поработать хорошенько здесь, посмотреть, как они это будут. Сейчас хорошо было бы, если бы цену больше наверх сильно не уводили. Просто к вот этим уровням, откат обратно, проторговка и выход. Как я предполагаю. Ну, еще посмотрим, что скажет Лагард, как они это дело прожуют, и потом покажут здесь выход какой-то. Надеюсь, будет более понятно, если цена будет внизу, пробиваться вниз, где-то в этой уровне, закрепляться, делать ретест и уходить ниже. То есть я предполагаю так. Подписываемся ко мне в телеграм-канал, ссылки внизу в описании. Торгую, я еще раз говорю, на бирже BingX, подключаю прям к терминалу TradingView. У меня отдельное приложение по TradingView, вот здесь вот оно установленное, оно всегда открыто. Включал его скачивал здесь прям из браузерного терминала TradingView. Вот здесь скачать настольное приложение там для Linux, для винды. Торгую на бирже BingX на изолированной маржинальной торговле и на стандартных фьючерсах. Это обязательно, это важно. Так, время заканчивается, 12 секунд. Еще хотел показать, что в закрытой группе, вот я отрисовал паттерн пинцет, да, показал его 17:50, это еще вчера было показано.